Представляю вам 420 гитрак. Это именно от М5 гитрак. Там есть некоторые отличия. Если что, сделаю потом фотографии. В общем, проблема какая? Делали ее где-то в Харькове, не знаю что где. В общем, коробка стучит после сборки. Отсылали повторно туда же. Ее разобрали, пересмотрели. Но как бы ничего не нашли и так и отправили. Но коробка все равно стучит. Я ее покрутил вот перфоратором перед самим владельцем. И вот, в принципе, если услышится, звук вот такой вот гупает, если камера передаст. Как будто коробку кто-то бьет молотком изнутри. Причину как бы так и не нашли. Будем пробовать искать.